Я определенно могу заявить, что онлайн Майнкрафта умирает. Посмотрите на тот же Roblox, где в одном лишь режиме он набирает рекорды онлайна в десятки миллионов игроков. А в Майнкрафте самый крупный и известный сервер, с которым никто не может сравниться, Hypixel, набирает жалкие 60 тысяч. И после этого вы не можете ничего другого сказать про Майнкрафт. Приветик, друзья, я Ндендена, мы с вами уже знакомы. Я убежден, что Майнкрафт — это феномен, игра, которая будет жить вечно. Но сейчас в этом видео я подготовил для вас интересное рассуждение по этой неприятной теме, которая на самом деле происходит. Все не ограничивается сравнением с Роблоксом и успешностью Hypixel. Расскажу, в чем виноваты мы, Моджинг и Тики-Токи. Вы можете со всем этим как согласиться, так и нет. Пообщаемся с вами об этом в комментариях и у меня в ТГК. Сейчас будут различные аргументики и мое видение этой картины, которым я хочу с вами поделиться. Я провел небольшое расследование, изучил большое количество серверов, пообщался с админами. Кстати, это особенно интересно, чтобы все это вам интереснее смотрелось, я собрал интервью админов крупных серверов СНГ, о которых вы определенно могли слышать. Думаю, вы все это с удовольствием послушаете. Смотрите видео внимательно, действительно много всего интересного. Попрошу поддержать продвижение этого видео, поделиться с друзьями, поставить лайк, оставить комментарий. Помните, чем больше актива проявляете, тем больше контента получаете. Начнем. Что из себя вообще представляет онлайн Майнкрафта? Понятное дело, что большинство игроков мы вообще можем не замечать, так как они закрыты в своих приватных локальных мирах, воплощают там свои идеи или просто наслаждаются игрой. Но вот когда люди начинают объединяться вместе, создают что-то большее, это и есть момент появления сетевой игры и взаимодействия, и это уже хайп. Тут я погружу вас немного в историю и интересные моменты серверов Майнкрафта. Это все будет важно для дальнейшего рассказа. Хронология. В 2009 году появляется Майнкрафт и очень быстро становится доступна сетевая игра. Ребята собираются, играют вместе. В то время это было просто невероятно. Подобная офигенная игра с невероятными возможностями, где можно было долго залипать и собираться с большим, реально большим количеством людей. Кстати, тут Roblox проигрывает. Там на одном сервере стоит ограничение в 100 человек. В то время как на Майнкрафт сервере с оптимизацией можно собрать до 1000. Ха! Но это сейчас. Раньше сервера были куда проще, люди просто выживали, и это был момент зарождения первых SMP или приватных серверов Майнкрафта. Но все начало быстро меняться. Сервера начали развиваться, появились Bukkit, Spygot, разные плагины, системы, команды, телепортации, дома, донат. И интересный факт, что вот эти все донатные сервера, которые сейчас многие ребята не любят, называют школа-серверами, те, на которых продаются права, в том числе админки, за деньги. В то время, представьте себе, это было нормально. Даже на таких крупных проектах, как Mineplex, Hypixel, продавалось подобное. И все это пользовалось спросом. Игроки активно покупали, ведь как же легко и сладко купить за деньги преимущество над другими. И благодаря этому проекты и сервера много зарабатывали и активно развивались. И может быть именно поэтому сейчас Hypixel добился такого успеха. Что думаете? Бабки, бабки, сука, бабки! Бабки эти бабки сейчас нужны для моего канала, поэтому порекомендую вам мою личную студию LapiSkins. Мы делаем классные скины, офигенные образы, работаем уже много лет, у нас немало отзывов. Сейчас же выходим на серьезный уровень, свой сайт, контент по креативу и гарантии качества. Ребят, правда, если захотите поддержать меня и развитие моего дела, будем рады помочь реализовать ваши крутые идеи в настоящие образы. Ссылки на наш ТГК и сайт в описании. Заказывайте у нас. Мы LapiSkins, все будет LapisDev. И все это из-за того, что в то время EULA — это главные правила использования Майнкрафта, хоть и существовали, но по ним Моджинг не преследовали никакие сервера. И это был реально дикий запад, где можно было легко стрельнуть или получить пулю. И тут уточнение, что все это происходило во всем мире, где компании обычно жестко борются за свою прибыль и справедливость. Но мы знаем с вами, что все это изменилось. Нашлись либерашки, которые увидели, что происходит что-то не то. Как писали тогда в заголовках, дети тратят деньги с кредиток родителей на покупку преимуществ в игре. И в 2014 году Моджинг все меняют. Выпускают обновленную EULA, которая все жестко ограничивает. И все это не проходит бесследно. В интернете разгорелась настоящая буря. Крупные издания писали об этом новости. Более полумиллиона человек были связаны с хэштегом SaveMinecraft. И мог наступить день, когда сетевой игры в Майнкрафте могло не стать. Это вообще отдельная интересная тема, тут еще немало конфликтов и интересных фактов. Я прям на ходу придумываю тему для нового видео. Если вам интересно, в ближайшее время могу организовать контент и по этой теме. Вы ведь помните, больше актива проявляете, больше контента получаете. Не забывайте подписываться на канал и голосуйте за новые видосы у меня в ТГК.
Возвращаемся вновь к хронологии. Насчет доната на серверах, с 2014 года после изменения EULA стало разрешено продавать только визуал в виде шляп, частиц, питомцев, а также вещи, которые не будут влиять на геймплей. И то есть, если кто-то это будет нарушать, Mojang могут принимать меры, судиться и раздавать звездюлей. Но в России же в наше время ситуация совсем другая. У нас просто страна возможностей, где суды не работают, а точнее, если Mojang захотят судиться, ничего они не смогут. Поэтому мы сейчас видим сервера, которые процветают, продавая привилегии. Но вообще это неоднозначная ситуация, может быть когда-нибудь разберем. В том же 2014 году происходит еще одно событие. Покупка Майнкрафта и Mojang Microsoft'ом за $2,5 миллиарда. Просто огромные бабки, которые нужно отрабатывать, что впоследствии будет оказывать немало влияния. И кстати, частично о истории Майнкрафта и ее лицензий я рассказал в другом моем ролике. Так, теперь давайте коротенько, что еще интересного по серверам происходило. Майнкрафт купили, где-то параллельно развиваются и становятся очень популярными мини-игры, тот же Hypixel и Mineplex. По Майнкрафту выходят тонны контента, видосы, стримы, развиваются и становятся популярными моды, модовые сборки. И всем привет, дорогие друзья, с вами Аллошка. Сегодня продолжаем играть в игру Майнкрафт на России 1.4.7 с офигительными модами. Людям очень нравится вникать, погружаться в глубокие крафты, новые сложные механики и долгий процесс. Эти выживания для многих были более интересными, ведь это целые отдельные миры внутри Майнкрафта со своими правилами. И тут интересный момент, что с одной стороны, развитие модов, модовых сборок в середине 2010-х годов — это новое дыхание, можно сказать, что даже вторая волна хайпа для Майнкрафта. Появилась куча видосов от ютуберов с выживаниями на них. Они показывали, насколько может быть интересной и глубокой игра в кубике. Пик интереса на всю эту тему пришелся на 2012-2015 года. Сотни тысяч людей запускали именно модовые сборки. Но вот обратная сторона. Это все завлекало людей играть в своих одиночных мирах, максимум с парой друзей. Если они вообще играли, а не оставались смотреть только видосы. Да, были и есть крутые модовые проекты, которые предлагали классный контент, но у них никогда не было прям безумной популярности. И вся проблема здесь заключается в том, что для людей это дико сложно. Для этого требуется отдельный лаунчер, что-то скачивать, разбираться, а у кого-то вообще пока не тянет эти ваши моды. Для админов серверов также трудно все это поддерживать и развивать, чем те же ванильные сервера. В итоге мы имеем, что в 2016 году произошел спад популярности темы модов, хотя в ближайшем будущем они уже получат перерождение. Новые, как и старые игроки, легче включались в более простые и быстрые мини-игры и различные подобные режимы. Все было бы классно, если бы игроки не начали терять интерес и к ним. Мини-игры оказывались однообразны, в какой-то момент просто перестали удивлять. Даже если что-то выходило новое, оно было похоже или повторяло что-то старое. Немало внимания здесь также оказывали изменения EULA. Можем даже сделать вывод о том, что в тот момент Майнкрафт стал терять популярность. В этот же период, с 2015 по 2018 года, продолжил активное развитие Roblox, который добавлял новые интересные фишки, привлекающие все больше игроков. А вообще вы знали, что Roblox появился еще в 2006 году, раньше Майнкрафта? Но в эти же годы он начал особенно активно расти и в итоге обогнал кубики по популярности. И это не просто так. Майнкрафт на тот момент просто не происходило и не выходило ничего интересного. Вот если вас прошу, когда вышло обновление Энда, когда добавили элитры, напишите об этом в комментарии, проверим, сколько у нас тут реальных фанатов. И обновление вроде классное, эти нововведения очень значимые, но вот многие реально тут путают и не помнят. Это было офигеть как давно, но тут дело не только в этом. Это был 2016 год. Вышла версия 1.9, в которой и были добавлены эти элитры и крепости Энда. Но все это обновление называется как Combat Update, и многим запомнилось негативно, так как вместе с этим была изменена система боев. Вместо старого закликивания сделали кулдауны для атаки, а также добавили щиты, что вместе сделало PvP составляющую игры более медленной и ломаной, как отзывались игроки, что многим не нравилось. И в целом это недовольство и конфликты затмили все обновление. Мало того, это обновление создало серьезный раскол в сообществе Майнкрафта, и сейчас мы ощущаем последствия всего этого. Припоминайте, что тот же Hypixel стоит на версии 1.8, а дальше выходили версии 1.10, 1.11, 1.12, и вроде да, классно, что-то добавляется, но особого эффекта это не вызывало. Как сейчас помню, мы плевали на все эти обновления, они нам были неинтересны, и долгое время оставались сидеть на старой доброй версии 1.7.10, из-за того, что там игроки выпускали свой контент в виде интересных модов. И пока Майнкрафт разочаровывал обновлениями, выходили такие интересные игры, как PUBG, Fortnite, основанные на режиме королевской битвы, который, между прочим, изначально был реализован именно в Майнкрафте, как мини-игра «Голодные игры». Это все классно, вдохновляюще, но выход пары этих игр приводит к тому, что популярность Майнкрафта испаряется.
К 2018 году его выкидывают с первых мест популярных игр, и онлайн значительно падает. И все это продолжалось до момента, пока не приходит большая беда. 2019 год. Коронавирус. Для кого-то это были большие проблемы, неопределенность, рушились жизни, семьи, из-за того, что общения с этими семьями стало очень много. А кому-то, наоборот, общения не хватало. И это стало возможностью набрать огромную популярность для игр, где можно было общаться и проводить время со своими друзьями и остальным обществом. Roblox, Among Us, Fall Guys, различные кооперативные игры и, конечно же, Minecraft. Он же особенно, лучше всего, из всех игр оказался приспособлен для глубокого общения и долгих отношений в онлайне. Посудите сами, Roblox и какой-нибудь Fortnite — это быстрые игры и больше разнообразия. В разы больше разнообразия. В том же Roblox настолько много режимов, что ты не можешь определиться, во что вообще поиграть. И вы не поймите меня неправильно, я не фанат Roblox. Это просто действительно значимый феномен нашего времени, который нельзя не замечать. Сам же я ни разу в него не заходил и начал интересоваться и что-то изучать по нему только для темы этого видео. Может, на этом канале о нем еще поговорим. Итак, много режимов в Роблоксе, но вот в Майнкрафте, даже на мини-играх, популярен режим One Block. Чёртово выживание, где ты неспешно играешь и развиваешься. Это о чем-то договорит. Да, в других играх присутствуют те же возможности и взаимодействия, чат, voice-чат, эмоции, но в Майнкрафте это подается и ощущается совсем иначе. У меня даже такая интересная мысль, что из себя представляет Roblox, но вот если без всех этих разнообразных режимов, ничего он из себя не представляет. В том смысле, что нельзя конкретно ответить, что это за игра. Да, это конструкторы других игр, но и... Майнкрафт же — это сначала выживание, это мир со своими правилами. Вроде ограничения, а вроде тебя и никто не ограничивает. Вокруг выживания все и строится. И если ничего не будет, будет выживание. В отличие от инди-игр и мини-режимов, которые то и дело появляются, становятся популярными и вскоре сгорают, в Майнкрафте все ощущается по-другому, все куда глубже, сервера и миры живут дольше, общение с людьми более продолжительное, создаются настоящие знакомства и друзья, все как в настоящей жизни, и это именно то, чего многим не хватает. Это в наше время, когда большое влияние играют дейтинг-приложения, через которые люди пытаются знакомиться и в итоге ничего не могут найти. Так жизнь превращается в карусель, когда можно свайпнуть и попробовать еще. И даже если ты этими приложениями не пользуешься, на себе ощущаешь их влияние. В Майнкрафте же всего этого я не вижу. Сейчас, конечно, прошло время от ковида, все немного изменилось, но об этом я расскажу позже. Ладно, что-то конкретно я ушел в лирику и глубокие мысли. Если кому-то интересны такие размышления и подобное общение, у меня есть отдельный ТГК-канал, где я часто ими делюсь. То есть я решил разделить каналы: один медийный, где пишу о видосиках, когда выйдут, провожу опросы, а второй для личной жизни, мыслей и бизнеса. Подписывайтесь, буду рад всем. Наступает 2019 год. Все по домам. Бум! Майнкрафт и Roblox конкретно начинают притягивать к себе аудиторию. Обе игры активно соревнуются за лидерство. Но вы думаете, что все так просто? В Майнкрафте всего этого актива вместе с ковидом могло и не быть. То есть еще в 2018 году началась подготовка. Вышла интересная версия 1.13 Aquatic Update, следом 1.14 Village and Pillage, потом начался ковид. Разработчики конкретно прифигели, но потом втянулись в работу, и после, прямо в разгар ковида, 1.16 Nether Update. Это одно из самых значительных обновлений в истории игры, и оно уж точно понравилось людям. И по всем данным и графикам видно, что Майнкрафт действительно получил новую волну популярности. А вместе с этим получили популярность и кучу зрителей, разные блогеры и стримеры, которые старались развлекать себя и аудиторию, а из этого выходило, что создавались разные мейнстримные вещи. К примеру, после долгого отсутствия со времен альфа-версий, в 2019 году в Майнкрафт вернулся PewDiePie со своими, казалось, обычными летсплеями, но которые набирали десятки миллионов просмотров. With the ultimate game of all time, Minecraft. That's right. Это мотивировало кучу других крупных и средних ютуберов также начать активно снимать Майнкрафт. И дело пошло. Появились Technoblade, потом тот же Dream, который в апреле 2020 года открыл свой Dream SMP. Закрытый сервер друзей, где они не просто играли, а создавали сюжет и ролплей. Я сейчас пересматриваю видео с объяснениями сюжета и вообще нифига не понимаю, что у них там происходило. Ну, в общем, да-да, Майнкрафт вновь пришел к тому, что стали популярны SMP и приватные сервера. Это их перерождение со времен начала 2010-х годов.
Dream сделал из этого всего конкретное шоу и хайп, популярные стримы, куча видео и нарезок, которые разлетались по всему интернету. Этому всему также помогал массовый рост ТикТока в 2019-2021 годах, а также выход YouTube Shorts в 2021. Это все создало моду на быстрый контент, клиповые моменты и легкое получение эмоций, что еще негативно сыграет в будущем. Следом за всем этим у нас в СНГ появились разные похожие проекты, тот же Mindshield. Сервер друзей, ютуберов-стримеров, которые вместе играют и создают какой-то контент. Также в 2021 году появился сервер SP от Пятерки, который также был построен на РП и взаимодействии игроков между собой. А еще куча приватных серверов от разных блогеров разной величины, ну и разные локальные миры друзей. Люди играли в Майнкрафт и получали удовольствие. Майнкрафт занял лидирующее место как самая популярная игра. Но приходит момент, и ковид заканчивается. И мы подходим к нашему времени, когда тенденции совсем другие. Понятно, что по всем данным и графикам онлайн не только в Майнкрафте, но и во многих играх на серверах и проектах начал значительно падать. У людей просто стало меньше времени, чтобы тратить его на игры. Но тут куда интереснее. Люди изначально сидели закрытые дома, им не хватало общения, они тянулись к играм, которые им это давали. Но вот теперь они вновь пошли на учебу, работу, и общением им хватает с головой. И в первую очередь теряли популярность игры, которые давали эту социализацию. И тут привет ребятам, которые до сих пор пытаются запускать приватные сервера и удивляются, почему никому не нужны. Просто момент ушел. Но вот более интересный вопрос, почему не стреляют и не пользуются спросом классные проработанные сервера с интересными механиками, а вот для них время еще не пришло. Дела обстоят так, что сейчас популярны режимы и жанры, которые дают быстрые эмоции. Мини-игры с их быстрыми катками, а также та же анархия и гриферские сервера. Люди на учебе и работе напрягаются, грузятся, а после просто хотят ненапряжного и легкого отдыха. И все это благодаря нашим же пристрастиям и привычкам. Вспоминаем тенденцию на тики-токи и легкое удовольствие. Но даже это сейчас начинает меняться. Замечаете? И теперь давайте уже наконец-то подойдем к главной теме этого видео. Сейчас поступим так, что сначала я сам себя жестко напротиворечу, а потом объясню, что к чему и что я пытаюсь до вас донести, окей? Так почему же Майнкрафт онлайн умирает? Это при том, что по данным от года к году растет количество покупаемых лицензий, то есть игроков становится все больше. Также по графикам, которые мне любезно предоставил техадмин Фантайма, видно, что конкретно Майнкрафт СНГ проекты за последние несколько лет то и дело, что только растут и бьют новые и новые рекорды по онлайну. Естественно, на самих вайпах тенденция наблюдается, что, естественно, каждый новый сезон рекорд онлайна. За последние года 2-3 онлайн вырос, раза в 2-3, наверное. То есть с этим вообще ноль проблем. Игра развивается, Java-версия не исключение. Майнкрафт все больше превращается из конкретной игры в полноценный игровой движок. И это учитывая, сколько Майнкрафт уже существует, сколько всего он пережил, и ему ничего не будет. Мы с вами все равно возвращаемся в него играть. И не перестают появляться и развиваться новые классные проекты, которые нас все еще удивляют. Но теперь скажи мне, когда первый раз ты заметил, что Майнкрафт стал пропадать из твоей жизни? Рекомендации на ютубе, стримы, разговоры о нем и твое свободное время в нем. Ты вообще задумывался об этом? Если говорить коротко в последних годах, то после 2022 года мы ощутили прям заметный спад. Даже несмотря на кратковременный всплеск интереса из-за выхода фильма Майнкрафта. И все-таки выходит, спад есть. Игроки чувствуют, админы замечают, на это особенно начинают влиять различные факторы. Опять чертов Roblox, а также привет РКН в России. Но знаете, в чем самая главная причина? В том, что мы с вами взрослеем. Как же, черт возьми, это банально. Майнкрафт, конечно, уже давно игра не только для детей, но вы ведь помните, что совсем недавно было иное мнение. Сейчас же здесь играют и создают свои проекты люди самых разных возрастов. Но нам все равно становится скучно. То есть, это естественно, что мы все взрослеем, появляются взрослые проблемы, загоны, личная жизнь, работа. И к чему эти кубики? На них нет времени. А если оно и появляется, то большинство, я думаю, играет в более серьезные современные тайтлы, которые у всех на слуху. Но все же, тут проблема не в нас. Майнкрафт перестал нас удивлять. Кажется, что в игре уже все перепробовали. Десятки тысяч часов отыграно, куча контента выпущена. И что, остается только повторять все раз за разом? Что такое безумие? И тут все проблема в том, что мы как сообщество Майнкрафта перестали создавать что-то удивительное. Но это вовсе не мы достигли потолка, нам его искусственно установили. И во всем виноваты моджинг и капитализм. Это закономерность.
Воу-воу-воу, спустя 18 минут этот чувак нам начинает рассказывать о каких-то шизотеориях и заговорах. Сейчас ведь будет объяснение, почему онлайн в Майнкрафте это падает. В чем главная проблема этого? Смотрим дальше. Посмотрите, что сейчас происходит с Майнкрафтом. Разработчики активно топят за продвижение версии Bedrock с его маркетплейсом, на котором Mojang успешно зарабатывает огромные бабки. Да, большинство комьюнити жалуется, негодует, но те, кто жалуется, точно остаются большинством. Вспомните, что Bedrock — это кроссплатформенная версия, игроков с мобилочек и консолей в 2-3 раза больше. А все почему? Потому что Нет, а если серьезно, рынок мобильных устройств растет, телефоны становятся дешевле, и выходит так, что современные школьники рано получают телефоны, а что такое компьютеры вообще могут не знать. И это приводит к грустной истории, что, во-первых, по моему мнению, происходит деградация нового поколения, а во-вторых, Майнкрафт хоть и конкурирует с Роблоксом, но заведомо он уже проиграл. Абсолютно ничего не стоит, чтобы начать играть в Roblox, зайти и зарегистрироваться. Майнкрафт же покупается и для каждого устройства отдельно. Плюс Майнкрафт, Mojang с 2014 года пытаются все контролировать, конкретно давят на сообщество и авторов, которые могут поддерживать активность игры. И дальше получается следующая картина. Мы, как старички, играющие на Java-версии, начинаем скучать и после вовсе перестаем играть. Java-версия остается платформой с огромными возможностями для моддинга и кастомизации Майнкрафта, но постепенно ее комьюнити уменьшается. Новое поколение детей в большинстве играют только с телефонов. Свой первый компьютер они могут получить только в более взрослом возрасте, когда опять же Майнкрафт им будет уже не интересен. Итак, взрослое поколение уходит, новое не приходит, сервера и проекты пустеют. И на деле мы видим, как проекты, которые некогда были самыми популярными в игре, Mainplex, который еще из-за своего онлайна попал в книгу рекордов Гиннесса. Но вот в 2023 году он закрылся. Вообще там более сложная история развития и закрытия, разные конфликты, у себя в ТГК напишу об этом пост. Капитализм и влияние Mojang. Еще один интересный момент. Так интересно складывается ситуация, что рынок Майнкрафта делится на СНГ и весь оставшийся мир. Во всем мире сервера работают аккуратно и подчиняются правилам Юла. А в СНГ свои особые правила, разборки и вообще плевать мы все хотели на ваше пользовательское соглашение. Я уже объяснил ранее в видео, что дело тут в том, что суды у нас не работают должным образом. Mojang далеко и сложно дотянуться своими ручками до серверов, которые делают что-то не по правилам. Особенно с этим никто не разбирается из-за сложившейся сейчас геополитической ситуации. И значит, так мы видим, что сейчас у нас в СНГ конкретно доминируют сервера анархии и гриферские, собирая десятки тысяч онлайна. И это реальные монополии, которые в каком-то смысле мешают расти и развиваться другим серверам и проектам. Господа анархии, я надеюсь, вы понимаете, что тут без негатива, просто рассказываю факты, что как есть. Daimes, техадмин проекта Funtime, самого крупного из серверов анархии на данный момент. Общая тенденция всю историю Майнкрафт в СНГ – это аккумуляция онлайна и бюджетов в руках крупных серверов. Если раньше сфера была больше похожа на Дикий Запад со своими выскочками, бандитами и ограблениями, то теперь все больше и больше ресурсов находится в руках серьезных ребят, которые четко понимают, как привлекать и удерживать аудиторию, как получать с этого хорошие деньги. Раньше создать популярный сервер можно было на условные 10 тысяч рублей или вовсе без рекламы. Теперь же и для хорошего бюджета потребуется несколько миллионов рублей. Все это приводит к тому, что креативные люди не открывают собственные проекты, а примыкают к уже существующим, что еще больше закрепляет позиции крупных игроков. Тем не менее, как и в любом бизнесе, вполне реально сделать что-то, что перевернет игру. Но для этого должен быть реально классный план, а в идеале еще и хороший опыт ведения игровых проектов. Вот как он все и объяснил. Эти несколько крупных проектов собрали у себя огромные ресурсы, онлайн, деньги, они скупают рекламу, привлекают ютуберов и разработчиков для создания обновлений. Да и сам по себе концепт анархии и агрессивного доната, когда игрок прямо будет желать приобрести донат, который точно даст ему преимущество над другими, определенно работает и работает эффективно. Благодаря чему серверы растут, развиваются и вообще появляются, и они реально прям плодятся, пытаясь подражать и копировать крупные проекты. Они, конечно, не набирают особой популярности, остаются в пределах пары сотен онлайна, но игроки на них также готовы донатить, не задумываясь, что даже играют не на оригинальном сервере. В остальном же мире все обстоит куда хуже.
Вспоминаем историю, что после 2014 года Юла ужесточила запрет на продажу различных вещей и преимуществ игрокам, и сервера стали все это соблюдать, иначе Mojang могли их заблокировать. И многие сервера потеряли большую часть своих доходов, а некоторым из них пришлось даже закрыться, так как им банально не хватало денег на их работу и выплату зарплат. И дела такие, что пробиться без значительных вложений очень трудно. Есть несколько крупных серверов, которые собирают у себя основной онлайн, а остальные куча мелких серверов. Это я вам все к чему? Создание и разработка серверов — это целый бизнес, крайне сложное и дорогое занятие. Оплата хоста, разработчики, модераторы, антидудос, реклама. Mojang определенно будут рады, если комьюнити игры будет создавать классные проекты и двигать игру вперед. Но вот до 2020 года правилами игры вообще было запрещено, чтобы сервера уходили в плюс. То есть было разрешено покрывать только операционные расходы. Я понимаю, family-friendly контент, забота о детях, чтобы никого не обидеть, но это какое-то вторжение. Управление диктовках, что и как делать с чужими проектами, куда люди вкладывают свои силы и душу, крайне неприятно. К слову говоря, в том же Roblox продается слишком много всего. И косметика, и платные доступы к серверу, и бустеры, там реализованные микротранзакции и донатные механики, продаются внутриигровые предметы и преимущества, и все в порядке. Итак, для сведения, в 2022 году Roblox выплатили создателям игр более 500 миллионов долларов. Да, конечно, Minecraft принадлежит Microsoft, у них все права делать все, что они посчитают нужным, но как будто бы вся эта ситуация усугубляется и может закончиться печально. Теперь я особенно понимаю слова людей, которые говорили про Ноча, что он нас кинул. И закончу тут свою мысль. В СНГ пока еще плевали на это Юла, серверов у нас это особо не касается, но тем не менее и мы ощущаем эффект от этого вмешательства. Просто подумайте, что если бы на Западе создавались и развивались новые классные проекты сервера, то они попадали бы и к нам, как по примеру тех же приватных серверов, которые были созданы после успеха SMP. И вот посмотрите на тот же сервер Hypixel. Огромный старый сервер. Почему он особо не развивается? На нем не появляются серьезных обновлений, да и вообще он до сих пор остается на версии 1.8. Потому что это опасно и рискованно. Они не могут уверенно получать прибыль с проекта, потому что любое изменение может все сломать, и они потеряют свою прибыль. Поэтому они скорее вложат кучу денег в разработку собственной сторонней игры, с которой уже смогут зарабатывать и продвигаться. Кстати, пресс-F Hytale. Это и есть капитализм, когда компания выросла до больших масштабов. Вы теперь серьезные ребята, но боитесь сделать что-либо серьезное. То же касается и Майнкрафта, и Mojang. Они 10 раз подумают, все проанализируют, протестируют, а то вдруг игрокам это не понравится, мы их потеряем, а вместе с ними и инвесторов, а в итоге выкатывают в обновление цветы. Нет, я вовсе не говорю о том, что нужно выпускать в обновлениях все подряд. Но ведь так много чего можно добавить, столько направлений, где можно работать. Энд, который так долго ждут, оптимизация, которой за вас уже занимаются ребята из комьюнити. Как же, со стороны всегда виднее, но бюрократия — это все же отвратительно. Что ждет Майнкрафт дальше? Под конец, пожалуй, расскажу вам и о позитивных моментах. Я ведь все-таки надеюсь и верю в то, что Майнкрафт будет жить долго и процветать. Но тут оказывает большое влияние цикличность, события и мировые тенденции, за счет которых создаются запросы и популярные темы. Даже ванила, обычное выживание, как я говорил ранее, перестают быть интересными из-за того, что людям становится мало одного лишь общения и взаимодействия с другими. Они и так это получают в обычной жизни, в этот период им нужны эмоции. Тики-токи, шортсы, простые игры и мини-режимы. Но и это в скором сменится. Люди насытятся эмоциями и вновь повторится все то, что мы уже видели. Но все это будет немного в другом виде. Те же сборки модов превратятся в ванильные сервера на плагинах и текстурпаках. Ванильные в том смысле, что можно будет зайти на сервер просто по IP, ничего не скачивая, что очень удобно большинству современных людей. Но при том там будут реализованы проработанные интересные механики. Даже скажу, что такие сервера уже есть, но они пока ждут своего момента. Надеюсь, дождутся. Что касается анархии, я думаю, что в скором времени их популярность вполне может упасть, если они не начнут предлагать по геймплею чего-то кардинально нового и интересного. Просто взгляните на ленты видосов на ютубе. Людям подобная картина определенно начинает приедаться и наскучивать. Также, если в мире, в СНГ, что-то резко поменяется, так сказать, если суды начнут работать, то само существование анархии в том виде, в котором они сейчас есть, может оказаться под угрозой. По крайней мере, их количество и масштабы могут уменьшиться. Но в этом случае будет возможность для развития других интересных проектов. Просто взглянуть на Запад, где создаются интересные сервера с той же RPG-тематикой или появляются сервера с одним лишь режимом SMP в десятки тысяч онлайна.
В остальном могу сказать, что мобилки, конечно, занимают все больше и больше рынка, особенно влияя на аудиторию майнкрафтеров, факты чего я рассказал вам ранее в видео. Предположим, что может произойти интересного. Было бы интересно, если бы Microsoft сделали Bedrock-версию Майнкрафта для телефонов бесплатной, чтобы составить конкуренцию Roblox'у. Это явно было бы сильно, был бы большой хайп, игроков значительно бы прибавилось. Тут явно слишком много бы. Но подобные шаги определенно вызовут большой срач. Зря, что ли, игроки платили деньги за игру. Как думаете, стоило бы это того? Что же касается версии Java, у нее еще есть шанс получить новую волну популярности. Как вы знаете, сейчас активно развивается облачный гейминг, когда, имея у себя хоть калькулятор, можете удаленно арендовать мощный ПК и играть в самые требовательные современные игры. Тут, конечно, конкретная неувязочка, зачем будет нужен Майнкрафт. Но мысль отличная, что все это будет развиваться и дальше, люди будут использовать эти технологии с телефонов, и вот тут они могут начать открывать для себя невероятные возможности моддинга на Java версии. Вот это да, друзья. Видос реально вышел довольно продолжительным, я прям этого не ожидал. А все, казалось бы, начиналось с темы, что я хотел просто обойти лицензионные серверы Майнкрафта. Вы выбрали эту тему у меня в телеграм-канале, но наткнулся на такой реально интересный моментик, который меня заволновал, что реально есть факты к тому, что мы теряем онлайн. И вот, надеюсь, что видос вышел полноценным, что все эти вопросики я раскрыл, ничего не опустил. Если вы считаете, что это не так, если вам есть что-то дополнить, то пишите об этом в комментарии. Мы с вами пообщаемся, может быть, вы меня в чем-то переубедите. И особенно, что отмечу, ребят, мне очень понравилось, как я обращался к ребятам с крупных проектов, администраторам, и они были не против позаимодействовать и очень мне помогли в предоставлении контента и в обратной связи. Им большой респект. Сейчас понимаю, что я к некоторым моментам подошел не совсем опытно, теперь знаю, что мне можно будет улучшать в будущем, и особенно, что эти все интервью я просто сейчас не выложил вам видео как разговор. Во-первых, это было бы реально скучно, и где-то сейчас просто из них взял фрагментики и правильно подставил в контекст, но ничего я из них не выдирал, сама суть не изменилась, это их личное мнение. В любом случае, я рад такому опыту, такому взаимодействию, думаю, будем работать дальше. Я открыт, ребят, к взаимодействиям, мои лички для всех доступны. И в конце передам такую итоговую мысль. Майнкрафт будет жить, но в другом виде. И вопрос в том, какое будущее для него выбираем мы с вами как комьюнити. Всем спасибо большое за просмотр, думаю, что вам определенно видео понравилось, тем более, что вы досмотрели до этого момента. Значит, пожалуйста, не поленитесь поставить лайк, написать комментарий, ну и подписываться на канал. Все в наших руках. Но я с вами не прощаюсь, всем удачи и до скорого!